Сегодня у меня в гостях Александра Вахно. Мы продолжаем про тему Англии. Кто здесь уже обосновался и довольно-таки давно. Привет. Спасибо, что пришла. Привет. Ну, давай изначально хотел такие первые вопросы, что откуда ты, где училась, немножко про себя. Я приехала из Эстонии шесть половиной лет назад. Приехала учиться mm -hmm. в университет колледж Закончила бакалавра, потом приехала, уехала в Эстонию, приехала обратно, закончила магистратуру теперь уже. Ну и вот до сих пор здесь работаю. А с какого города? Из Сталина. Почему решила приехать в Англию? Я всегда хотела попробовать что-то новое, поехать пожить в другой стране. Тем более это не было настолько сложно, потому что я могла взять учебный кредит на учебу. Хотела познакомиться с новыми людьми. Uh -huh. И, в общем-то, да, поэтому приехала в Англию. Но у тебя с детства было, что хочешь поехать в Англию или это? Нет, я не знала, куда я хотела куда-то поехать. Я рассматривала э, Швейцарию, Англию. Э, ну, когда-то еще были такие мысли в России, но там было очень тяжело, э, в плане того, что нельзя работать и так далее. Uh -huh. Ну и в итоге. Несколько моих друзей тоже решили ехать в Англию, так что мы все вместе ну, и решили ну, ехать в Англию. Но сейчас уже можно в Россию поехать. И работать, и учиться. Уже легче, так ну, что. Что тебя привлекает в Англии? Если такое есть, конечно. Ну да, меня привлекает то, что здесь можно жить, работать и жить достойно, путешествовать много. Это очень легко, поскольку здесь билеты дешевые, на самолеты много возможностей. Это привлекает. То, что даже если у тебя работа с минимальной зарплатой, ты все равно можешь позволить себе путешествовать, ходить в рестораны, ходить в кино, в театры, еще куда-то. То есть это, это очень привлекает. В Эстонии, наверное, это сложнее. А плюс ты здесь можешь снимать себе квартиру в хорошем районе и, ну, в общем, не испытывать проблем с деньгами. Это очень важно. Расскажи, как тебе было поначалу, когда ты приехала? Поначалу было очень тяжело, хотелось обратно домой, потому что все жили в одном большом доме, студентами, нас было 6 человек. Но мы все были друзья и до сих пор дружим. Я нашла своих вот хороших друзей в первые годы жизни в Англии. В общем-то, было тяжеловато, но все равно, сейчас я вспоминаю эти годы с улыбкой. А какой период? Тяжело, тяжело. А, ну, первые два года, наверное, первые да, два года, да. пока мы жили все вместе, да. Но первые полгода было очень тяжело, когда я вернулась домой на каникулы, хотелось, э, хотелось остаться а -а -а. в Эстонии и все такое. А потом постепенно уже друзья появлялись здесь, в Эстонии друзей становилось меньше. Ну, более они были знакомые, я бы сказала А сейчас да. у тебя тут больше англичан друзей или русскоговорящих? Нет, все же другие? больше русскоговорящих Но есть разные друзья У меня есть хорошая подружка немка uh -huh. Есть эстонка подружка Есть ну, русских много друзей Разные люди Но в основном, конечно, русские uh -huh. А что тебе не нравится в Англии? Вот что бы ты изменила? Ну, много чего Ну, такие основные вещи Которые тебя затрагивают, может быть, повседневно. Я просто думаю, что не совсем подходит культура этих людей. Я не совсем понимаю их культуру. Не совсем Но понимаю я... их как людей. И от этого мне тяжело иногда. Я встречался вот много по поводу культуры. Что именно тебе? Что ты не понимаешь, или может быть тебе не нравится культура? Это необъяснимо. Это какие-то их привычки определенные, Они просто другие люди. Они воспитаны по-другому. Нам кажется, что они там тупые или еще что-то. На самом деле нет, просто они другие. И от этого тяжело... Ну, попробуй хоть как-то объяснить, чтобы зрителю было понятно, что ты имеешь в виду, потому что многие же хотят, я думаю, сюда приехать. Может быть, как-то это видеоинтервью поможет. А, ну, например, если мужчина зовет девушку на свидание, угу. то предполагается, что за счет... В ресторане, например, они заплатят пополам. Но этот мужчина все же претендует на внимание этой девушки. Mm -hmm. Ну, например, такое. Мне кажется, у нас это чуть-чуть по-другому. Ну mm да. -hmm. Э -э или, например... Я даже, я не могу сейчас так вспомнить хороший пример, но очень, очень много такого, очень много. Э -э то, что они не интересуются, они не интересуются многими вещами. Например, для нас какие-то вещи, например, почему падает снег? Мы все это знаем с детства, со школы. Uh -huh. Почему падает снег? Да? Когда спросишь англичанина, почему падает снег, у среднестатистического я не говорю про всех, он может не знать ответ на этот вопрос. взрослый человек. И Сейчас это странно. Клонишь тему образования. То... Да, э, у них школьное образование, наверное, не настолько обобщенное, как у нас. И от этого они не знают многих вещей, которые нам казалось бы просто элементарные, казалось бы, что их знают все. Угу. А они могут не знать каких-то таких вещей. И от этого становится непонятно. То есть мне это, меня это задевает, и мне это кажется непонятным. Да. Куда бы ты посоветовала отдать бы ребенка? В какую бы школу? В Эстонии или в Англии? Ну. На двоем мнении? Мое мнение, что в Эстонии, но это мое личное мнение. Многие люди э, наоборот хотят отдать детей здесь в школы и так далее. Но здесь, наверное, это это же очень обобщенно. Здесь есть хорошие школы, uh -huh. есть образованные люди. Дело не в этом. Просто я говорю об общей массе. Э, ну как они, даже вот их привычки в еде они совсем другие. Они, например, не едят овощи, не едят фрукты, многие из них, опять же. Для нас это чуть-чуть непонятно. Угу. Ну вот так, разные культуры, в общем. А есть еще какие-то вещи, которые тебе не нравятся в Англии? Ну, как я уже сказала, это очень, очень много примеров. Просто тяжело вот так вот именно из реальной жизни сказать сейчас, когда они происходят, ты думаешь об этом, что вот у нас бы так не про, не получилось. А может быть где-чему-то тебе приходилось тут приспосабливаться? Нет такого. А, думаю, что нет. Ну каким-то, наверное, к продуктам питания, например. Здесь по-другому все. Здесь э, в магазинах все покупаешь. Нету там свежих, как у нас летом ягод. Еще чего-то дешевого. Здесь такого не бывает. У нас придешь на рынок, купишь там у бабушки uh -huh. какой-нибудь. Здесь такого нету. Это, конечно, ну то, что мне не хватает, uh -huh. например. Напомню еще раз, сколько, сколько ты уже проживаешь в Англии? Шесть uh, лет. Шесть лет. И я знаю, что ты открыла свою фирму совместно с кем-то. Uh, да, мы открыли небольшое агентство по набору студентов Британские университеты. Сделала это своей подругой. По всей Британии. А, да, по всей Британии. Сейчас мы работаем очень близко с университетом, в котором училась я, это University College Birmingham. А, мы работаем, мы, мы их официальные представители в России а, и в Латвии на данный момент. Uh -huh. а, сейчас мы, поскольку мы недавно это все начали, мы ездим на выставки а, в Россию. Вот, мы были на выставке в Эстонии ТВИТ, два года назад сейчас мы ездили на выставку в москву в санкт-петербург опять будем участвовать на выставке british council uh -huh. в москве и санкт-петербурге в октябре 2015 года в общем потихоньку развиваем и надеемся что скоро будем ездить на выставке в латвию а как пришла эта идея а, пришла эта идея мы учились вместе на магистратуре с девушкой с которой я сейчас работаю и подумали, что странно, что в нашем университете есть много студентов из Эстонии. У нас там приезжает чуть ли не 90 х год. Mm -hmm. Много студентов из Латвии, Литвы, но почему-то нету из Казахстана есть, но почему-то нету студентов из России. И тогда мы подумали, что, наверное, можно было бы попробовать. На тот момент Яна так зовут девушка, с которой я работаю, mm -hmm. она э, работала в нашем университете как раз в департаменте, там, где занимаются международными mm -hmm. студентами. И она задала этот вопрос э у главных. Э и они сказали, что не знаем, просто у нас как-то не было времени на это, мы еще как-то не задумывались над развитием этого рынка. Но было бы, если вам было бы это интересно, мы бы вас поддержали. А долго заняло? Это все? Ну, мы сейчас два года работаем, но только вот в этом году у нас первые студенты появились. Это, конечно же, занимает время, поскольку много очень агентств, которые предлагают учебу в разных странах мира, и, естественно, люди им доверяют. Но я скажу так, что эти агентства берут много денег за свою работу. И мы не берем много денег за свою работу. Мы делаем в основном это, в основном мы делаем это бесплатно, но, конечно, есть какие-то отдельные случаи, где мы взимаем плату. Ну вот расскажитесь поподробнее думаю, зрителю, а, может, кто заинтересуется. Поскольку мы официальные представители University College Birmingham, mm -hmm. если студент поступает в этот университет, то мы не берем с него никакой платы. Помогаем. Это если он резидент Евросоюза. А, это не важно. Мы просто помогаем со всем. Мы помогаем с оформлением документов, с поступлением, с оформлением визы, если надо. Даем всевозможные советы, как здесь жить, где снимать квартиру, где искать работу, как составить свой CV, как пройти интервью на работу. И даже можем организовать несколько интервью, поскольку у нас много знакомств в городе. Uh -huh. В общем, делаем все, что и плюс мы живем сами в Берлингеме, что помогает нам, потому что агентство отправляет студентов в другую страну, и там уже студент сам по себе. А мы здесь, поэтому мы можем их встретить, мы можем помочь э, в каких-то вещах. То есть, я думаю, это наше преимущество. Э, но, в общем-то, если студент хочет поступать в другие университеты, э, мы тоже можем помочь uh -huh. со всем. И за это будет взиматься плата но не такая большая, как агентство другие. Вот и это гарантированно, что она будет дешевле, чем любое другое угу. агентство в городе, где живет студент. Я знаю, что вы со своей коллегой. Коллегой Яной. Да. Были в Москве, да. в одной из русских школ. Мы были в Москве и в Санкт-Петербурге, в нескольких школах. Ну, поделись, как? Что, а, как да. презентация проходила, что ученики спрашивали? Очень интересно было, но ну, это был какой-то другой опыт. Я, мы ходили в частные только школы, поскольку нам... В, в России очень сложно работать, и нам было сложно организовать эти походы в школы. Uh -huh. Люди не настолько... Здесь в Англии люди более открытые, отвечают тебе сразу на имейл, еще что в России это тяжелее. И поэтому... Но у нас есть уже какие-то знакомства в Москве, и нам помогли организовать эти визиты. Мы ходили в три школы, и в, э, в Москве и в одну школу в Санкт-Петербурге. Школы очень маленькие, э, там учатся дети обеспеченных родителей. Uh -huh. Я думаю, из России довольно тяжело уехать учиться в Англию, потому что для них это довольно дорого. Э, также ну, они все в основном не хотят здесь работать, то есть их э, будут содержать родители, поэтому автоматически думали, что, наверное, сначала лучше начать с частных школ. Но я сама училась в частной школе, поэтому uh -huh. меня это не удивило. Мою коллегу это безумно удивило. Она сказала, такие разные школы вообще бывают. Но поскольку я сама училась в такой школе. Так в плане бывает ли частные школы. Ну, она была поражена, что это была настолько маленькая школа, маленький класс, там вообще мало учителей, мало учеников. Я хоть к такому и привыкла. Я в такой школе училась все 12 лет в истории. Uh -huh. Поэтому для меня это не было шоком. Для нее это было шоком, конечно. Она из большой школы из старту. И она, да, была удивлена очень. Ну, вот я такой задам вопрос. А почему вы хотите на Россию? В России же тоже есть неплохие учреждения. Конечно, есть. Просто есть многие люди, которые хотят поехать за границу, поучиться. Вы просто И... хотите дать им шанс. Да, мы хотим дать им, ша им шанс. И я, как я уже сказала до этого, в нашем университете идея пришла с того, что там нет студентов из России. Мы подумали, что можно было бы попробовать. И сейчас мы работаем над тем, чтобы создавать связи с российскими университетами для нашего университета, чтобы организовывать обмен студентами, обмен опытом и так далее. Это было бы очень интересно. Мы сейчас работаем над этим. Надеемся, что скоро у нас это получится. Ну и вообще в России Великобритания по-моему вторая или третья по ну, страна студенты выбирают, чтобы ехать учиться, потому что многие хотят ехать учиться за границу. И не потому, что там образование где-то лучше, а где-то хуже, просто это хороший опыт. Это интересно. Твое личное мнение. Сейчас кто нас смотрит? Что бы ты посоветовала? Где учиться: Эстония, Россия или Англия? А это сложно сказать. Это зависит от того, что ты хочешь получить от своего образования. Почему? Я хотела стать, как сказать, хотела воспитать себя, хотела развить себя что ли. То есть я научилась многому, пока я жила в Англии. Я считаю, что это самая лучшая была школа, которая только могла быть. И даже не университет. Но и университет на самом деле мне нравился. Мне нравилось учиться, потому что здесь очень много практики. То есть, мне кажется, хотя у меня нет опыта обучения в эстонском, или в российском университете, но как я слышу от своих друзей и знакомых, там больше все-таки все в теории упирается. А здесь больше практики. Что я считаю очень хорошо. Я не могу давать советы, это очень индивидуально для каждого. Но если люди хотят, они получат бесценный опыт учебы за границей. И даже не важно, в какой стране это будет. Просто это большой опыт, пожить идет вдруг. Что означает э, название вашей фирмы Prodeo uh, Prodeo – это значит go forward, иди вперед. На, на, на в латинском. Uh -huh. и, просто думаем, что всегда надо идти за своей мечтой, всегда надо не бояться и идти вперед, и тогда все получится. Вот по поводу твоего бизнеса, где бы ты его хотела продолжать в будущем? В Англии или, может быть, в Эстонии? Потому что в Эстонии же, как я знаю, вы не сотрудничаете. А, нет, в Эстонии мы, на самом деле, мы не официальные представители в Эстонии, но мы можем принимать студентов из Эстонии, угу. помогать им это никто не запрещает. А плюс у них нет сейчас в Латвии, там особо агентства, поэтому на Латвии мы тоже с ними работаем. Но мы планируем расширять свое портфолио университетов, чтобы сотрудничать с большим количеством университетов. Uh -huh. Сейчас мы работаем над контрактом с Хавентри Университет. Это недалеко от Бирмингема, это очень большой университет. У них есть еще кампус в Лондоне. Они как раз-таки очень развиты в России. И у них есть там контакты. То есть мы, наверное, не конкурентно способны в этом. Но мы, наверное, будем представлять их в Эстонии. Это сейчас в планах. Надеюсь, что скоро это. Вот какой бы ты дала совет тем людям, которые хотят поступить через вас? К чему надо готовиться морально или даже финансово? Финансово людям, у которых европейское гражданство, в принципе, особо финансовая сторона, их должна не трогать, потому что здесь можно взять учебный кредит, который выдается на очень хороших условиях. И это не проблема. А, опять же, надо просто иметь какие-то деньги, чтобы приехать сюда, но это немного. Uh -huh. И ну просто какие-то деньги, чтобы снимать квартиру первое время. Я думаю, что большинство людей собирается работать, поэтому это не проблема, это uh -huh. учиться и работать. А расскажи вот, условия кредита учебного на данный момент какие? А, кредит выдается в принципе в основном всем, я бы сказала. Uh -huh. а, главное, чтобы у тебя было европейское гражданство подаешь на него и тогда ну главное все правильно заполнить и в этом мы помогаем чтобы все документы были ну, заполнены как есть они просят чтобы ты работал не больше 20 часов в неделю то есть на момент когда ты подаешь на кредит официально лучше не работать на полную ставку угу. потому что иначе могут не дать кредит значит заполняешь получаешь кредит он выдается на 25 лет и пока ты не закончишь учебу, ты не начинаешь его выплачивать. Например, я брала кредит на бакалавра. Угу. И потом я училась в магистратуре, и я до сих пор еще пока не начала его выплачивать. Зарплата должна быть 21 тысяча в год в фунтах. В фунтах, да, чтобы начать выплачивать этот кредит. Если угу. зарплата меньше, тогда ты ее не выплачиваешь. А если, к примеру, ты переезжаешь в другую страну, в европейскую, все равно. Можно выплачивать или ты не знаешь. Если ты переезжаешь в европейскую страну, тогда зарплата должна быть 9 тысяч фунтов в год, чтобы начать выплачивать этот кредит. Можешь сказать примерно какие выплаты по кредиту? Я могу сказать, вот, например, у меня вот, у моей, моей знакомые, например, зарплата 21 тысяча в год. Угу. И тогда выплата идет примерно 30 фунтов в месяц. у Тебя снимают с зарплаты. То есть это снимается как налог. Ты не полу... ты не так... Это не так, что ты получил деньги и ты выплачиваешь. Это просто снимается автоматически с твоей зарплаты. Ну, а это небольшая сумма, я бы сказал. 30 да, это совсем немного. Если у тебя зарплата, ну, считай, где-то полторы тысячи в месяц получается, да? Может, чуть-чуть меньше. Тогда у тебя снимается 30 фунтов. В принципе, не огромная сумма. и жить можно. Ну, да. Так что условия очень хорошие. А есть ли у тебя такое желание вернуться обратно в эстонию? Я еще не знаю, пока что мы развиваем свое дело uh -huh. здесь. Может быть, на какой-то стадии я смогу вернуться в Эстонию и работать над продео и жить в Эстонии. Такой вариант возможен, а пока что не планирую так. Ну и вопрос напоследок к завершению нашего интервью: какая у тебя есть мечта? А, мечта? Мечта, конечно же, развить мою проделу. Это самая большая мечта на данный момент. Хочется, чтобы все получилось. Хочется превратиться в большое процветающее агентство, работать. И работать только над этим. И, mm -hmm. Да, это мечта на данный момент. И наконец-таки понять, где я принадлежу и купить. Но это Мне такая есть какая-то другая детская, такая духовная мечта. Наверное, нету. Есть мечта вот, определиться, где, куда я принадлежу в итоге. -то. Где мне жить? Я чуть-чуть вот запуталась пока что. Сама не знаю. Вот это, конечно, важно. Потому что... У нас в гостях была Александра Ивахно.